Не, Збирали всі само, да, да. Що до цієї будинку, за, до самозахоплення. Да, ви розкажіть просто, як воно є, да, щоб Ви подивіться, що вони з берегом зробили. Да, оці бандюки, бачите? Захопили, нашим дітям немає доступу до берега, і нам теж. Його ж Ось забудували, да, засипали, зруйнували стелі, засипали, обгородили тими палями. Вона вже біля трьох років, як ми боремося проти цього. Ви знаєте, що цікаво? Забудовник не виявився до цього часу, ці оберіги. Хоч вони одночасно з маєтку. Будувалося маєток? Я, я думаю, що восени ви зміните в ладу. Так. Проголосує, нова рада і будинок так, треба визнати безхожним, бо на нього ж немає, правильно? Немає, документ. немає. Документів немає. Ми, да. В, визнати безхожним будинок, а цей... Ні, ну понятно. А потім передати його чи під санаторій. Чи під, під, та саме, чи під ветеранів Так, Тільки ми Давай, сейчас идем на сапсу. Давай, сейчас идем. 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 Давай, а да, вы сейчас его снимем, словно где-то находится. А вы его Ви можете бачити яму, яка від це не вигрібна яма, а та, яка всі звідси іспражнення йдуть прямо у Дніпро. Тобто в наше Дніпро, де купаються наші діти, де ходять люди. Крім того, що заболочене це місце за того, що загородили, ще у це ми спостерігаємо те, що Просто я не знаю, як на це реагувати. Люди не бережуть ні чиєсь майно не нашої країни, не нашої воює, <найплодженність> <пасут> що написана вона для нас і конституція і закони. А для цих ну, Все. Так, можна властити, закони не пишуть. <найплодженні> <палі> <найплодженні> Власне, прибув в село Антонівка в передмістя Херсона. Тут колишній губернатор регіонал захопив берег, незаконно звів будівлю разом з місцевими мешканцями, громадою активістами розблокували берег, знесли забор. Зараз викликали наряд міліції. Будемо вимагати, щоб перевірили, хто що знаходиться в цій будівлі, що за особи треба перевірити, тому що є підозра, що е, тут е, знаходяться сепаратисти, які вийшли з Донбасу. Е, власне, необхідно. Е, Плинути і буду впливати, буду звертатися з депутатським запитом на відповідні органи щодо визнання даної будівлі безхозної і передачі її у власність територіальної громади села Антонівка для того, щоб люди, зібравшись, вирішили, що саме там розмістити, чи реабілітаційний центр, чи дитячий центр якийсь. Ну такі от речі. Мені потрібен представник який? представник від громади. Хто відповідає? Як вас зовуть? Ганна Михайлівна, Ганна Михайлівна Мене звуть Ілля Володимирович Ківа. Я заступник начальника ОМВС Херсонської області. Тому зараз ми будемо з'ясовувати обставини. и будем разбираться в этом ганебном, ганебной всей ситуации. Мы вас снимаем, правда? Держите. мы снимаем, правда? Мы снимаем, правда? Вы, вы, на нашей территории. Мы снимаем. Подходите на нашей туда. Сейчас мы вот э, спокойно, без крика, стараемся, спокойно, без крика установим законность и правомерность всех действий, как и со стороны актива, так и со стороны забудовника. Я еще, правда, не знаю, кто здесь живет, или кто здесь не живет, или собирается жить. Но в данном случае я вам могу дать свое честное слово о том, что справедливость, она будет восстановлена. Ни больше, ни меньше. Если нарушена хоть одна буква закона, за это люди понесут наказание. Основная наша задача это восстановить законность и права на территории Херсонской области. Не больше и не меньше. Понятно, да? Приезжает оперативно-следственная группа, которая сейчас будет выслушивать. А сколько, а сколько раз будет приезжать следственная группа? Оперативно-следственная да. группа. Сколько я, раз? Я... В прошлый раз точно такое все было, только до лестницы, не, э, до, камер до не камеры. До камеры не добралась да? Но я же здесь... не знаю. Так, а почему? У меня не нет. А почему вы не почему? знаете? Почему? Потому что я всего лишь здесь неделю, на этой должности. хорошо Я прошу прощения. Они, Они пришли к вам сразу. Они подняли документы. Изначально, когда это все первый раз происходило. Что за бред? Что за детский сад? Yeah, все умные, yeah, такие грамотные. Yeah, я знаю одно, что А зачем мне свои документы? Зачем свои? Я прошу прощения. Я прошу прощения. Все на Укусила, давай. Стоите, -собак, Собака, не выходит на улицу, собака. на да, Косы, да, народу да, кусит, да, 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 где да, на морге. Ну, да, собака да, да, не выходит за пределы. Да. Какой на морге? О чем вы говорите? Собака на частной территории. Я милиционер. она или Я. убрать. Ну так не Вы меня Я не командир. А Кива Илья Владимирович, товарищ подполковник. Поварищ, товарищ, Командир, товарищ, товарищ. Командир. нет, вы, отойдите от так? меня, Я пожалуйста, от ко мне не приближаться, К ко мне не приближаться, сказал, на два метра отойдите, пожалуйста, поверя. потому поверя. что вы представляете опасность, Какую? Отойдите, опасность. Отойдите. А только поверя. что собака меня поверя. уже укусила, еще раз говорю, что-то мне понятно. Откуда она вышла? Оттуда, в да? Да. Она оттуда вышла, Я ее дело все в том, что могу пристрелить. Понял? просто. За то, что Я она не меня упустила. Да? Вы, вы, совсем расслаблены. Тут стоит а, целый замначальника УВД. Вы на меня собак травите. На собак. Вы То на, на меня лично собак. травите собак. Нет, нет. на вас я лично. На вас, собак на на вас собака всего. случайно. Хорошо. Чисто случайно вас укусила. Потому что я Случайно? Человек... Да. да. Я с человек... Я, выходит? я держал на поводке. Ну вот камера есть. А а а на а Какой да, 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 на намордник, если вы забрали сюда, получили парклан этот Ваша жена Она сказала, что она меня предупредила. Что если я сделаю еще два шага, она, она не спустит состо... на меня она собаку. Она не в состоянии удержать собаку. Ромада спрашивает, вы властный? Что? Вы, властны? не вы Документы покажите. На основании чего? На основании того, что я имею право проверять документы как представитель власти. Я представитель власти и закона. Предоставьте, пожалуйста, Но свои у меня документы. Нету своих документов. Мне, мне документу документу Любой документ удостоверяющий. Пожалуйста, идите принесите. Вы. кто? С собой нет. Значит, сейчас приедете в, в, участок для установления вашей личности. Вы кто? Нет, да. Вашу... Тоже в машине. Если вы сейчас не предоставите свои документы, вы ведете со мной разговор, называете меня командиром. Предоставьте, пожалуйста, свои документы. Сходите в машину, принесите документы. Потому что в противном случае будете все доставлены в участок. Для, уд... для Удостоверение вашей некоторые я, я сюда попадаю, когда Ну только что на меня собаку спустили. Ага. Понятно, да? Да. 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 Сейчас да. группа подъезжает. Значит, группа, когда подъезжает. А чего у да. вас так долго нет, я Я вот здесь вот уже нахожусь сколько только, да, только сообщение прошло Вам сообщение. 30 да. минут я нахожусь здесь я 30 минут за это время пока вас нет меня уже собака успела покусать и давайте вы будете чуть быстрее Есть, я понял. хорошо значит у людей проверить документы вот человек находится вот который звонит по телефону у него проверить документы раз второй ушел в машину и те люди которые спустили собаку да значит их точно так же. Где собака? Давайте сейчас. Что, больная, собака, не больная. больная. Мы прошли через такие суды. Что вы говорите? Представьтесь, вы подходите к старшему по званию. Вы кто? Инспектор патрульной службы. Так вы вот, пожалуйста, подходите и представляйтесь. Инспектор патрульной службы. А то вы идете как-то в развалочку. Почему? Не Я не знаю, потому что у меня складывается такое впечатление. Вы выехали по вызову, как точно? как оно неправильно дали адрес. Неправильно дали адрес, да? Далеву. Значит, тут Далеву. меня укусила собака, спустили собаку. Понятно, да? А На вот меня. нам только животное дали. На да. меня спустили собаку. Понятно, да? Вот в этом доме. Значит, берем, начинаем по Побитые, разбитые. Да не, ну просто тут крайне пуганных ходили. А тут еще а сельские голова да, в, в армию. вообще? Вон Тоневцы. Вон в Себе, себе, Не, не, орел. Орел. Он сказал, его пригласили сюда да. сегодня на это мероприятие. Он не пришел, он сказал, я ухожу в армию. Он в армию уходит? Ну, как бы я сам ш... сказал об этом. А позвони военкому. По... Позвони военкому. Там военком так и там так и будет. Военком. Позвони военкому. Да можешь со своего, с моего, и поставь ему задачу о том, чтобы проработал этот вариант. Не вариант, а этот район. Этот район. Какой вариант? Вариант один. Человек в, армии. в армии. А вы призывного возраста, я прошу прощения. Нет. Да? Повестку получали? Нет. Жители какого района? Я. Да. Деньков. да. Деньков. Наши. Сюда военком вместе с повесткой. Слышишь? Сейчас. Сейчас пойдем родину защищать. Крепкие парни, нам такие нужны как раз. Смотрю, смелые. А у вас... Повестку получали в армии. Шестая волна мобилизации. Родину думаем защищать или думаем защищать здесь непонятно что и на милиционеров собак Там? Я прошу прощения. В данном случае вот здесь есть э, вот, родный депутат, у него к вам есть обращение. Да, надо, это самое, надо взять под охрану это здание. Якого посторонніх не допускати, кроме працівників міліції, прокуратури, органів, правопорядку, тут якісь граждані непонятні вешають. Кажуть, що хозяин за границею, то ли в Криму, то ли в Москві, то ли в Києві, то ли незвісно де він, понедільник кажуть, з'явиться. Я думаю, Ілля Володимирович в понедільник проконтролює, щоб... Все было как бы по закону. По закону. По закону. Это самая... Слитчо-оперативная группа захода офис оставляет Я подозреваю, есть. там оружие есть что, что Следователь есть сейчас. Да, да там оружие есть, я подозреваю И так далее Я вам сейчас хочу... Покажите заявление, которое мне громада э, с утра принесла Вы просто, наверное, не знаете Мое присутствие здесь, оно было обусловлено Утрешним заявлением э, У людей э, здесь есть подозрение о том, что в этом доме проживают... Те люди, которые, во-первых, могут нанести угрозу и им непосредственно, и непосредственно обороноспособности нашей страны. Вот это было заявление. Я выехал и с утра и здесь с вами встретился. Вот вы прочитайте, пожалуйста. Просим у вас разобраться. Это ж в том, чтобы это. Что здесь могут находиться те или иные люди. Ну, а особенно, а смотрите, может находиться сброя, так как в 4 утра уезжали двое, два автомобиля, а на передодни, union... поэтому в данном случае здесь однозначно требуется ,э контроль. Вот. Uh -huh. Они ну, едут в райдел. Я сейчас прикреплю человека в райделе, им сразу выпишут повестки. Вот понятно, да? И будем ждать их на призывном пункте. А вот там вот мы уже потом на отправке и в зоне антитеррористической операции мы друг другу посмотрим в глаза.